Яким ви бачите можливим закінчення війни в Україні? Звісно, нашою перемогою. Все як було ем, до повномасштабної, навіть до 2014 року. Можна трошки ще захватити, якщо так казати, історичні наші землі, які вони прихватизували. Але ми можемо поки що про це міркувати. А, це буде дуже розцвітаюча, сильна страна. Мне кажется, что нужны переговоры. Вернутся к нам люди. И мы наконец-то сможем жить свою счастливую жизнь. Перемога и Украины. Не нам решать, не мы начали. Все зависит, как люди себя будут, ну как вам сказать, самое главное, это совесть у человека. И... Когда мы все начнем думать о своей совести, любой человек хочет, конечно, мира. Но я пока считаю, что пока мир невозможен, пока человек э, не одумается. Но ну, нас просто отберут территории и все. Ну и понимаете, просто если отберут территории, не факт, что оно прекратится полностью. Вот в этом и проблема. Если бы они бы подписали полностью договор, что такого не будет, то другой вопрос.